Гігієнічна допомога 12 тонн або ж півтори тисячі коробок із засобами особистої гігієни окремо для чоловіків та жінок передали переселенцям Київська організація Червоного Хреста. У коробках все необхідно, аби прати, вмиватися та голитися. Транспортуванням вантажу зайнялася. Зайнялися Дніпропетровські рятувальники. Туда входит стиральный порошочек, входит шампунь, зубная паста, зубная щетка, прокладки, салфетки, мыло. Ну, вот, вот такое содержимое набора. В мужских наборах еще бритвенные приборы. Набор достаточно... Ну и увесистый. И там, допустим, на полтора-два месяца хватит содержимого набора на гигиенические принадлежности одной женщине, одному мужчине. Груз такой помощи из города Киев предоставлен организацией Красный Крест. В свою очередь Государственная служба Украины по чрезвычайным ситуациям организовала, обеспечила транспортировку этого груза, полностью его перемещение.